Всем привет, ребят, с вами Ксюша. И, ребята, давно у нас не было рубрики разговорчиков. И да, сегодня у нас рубрика разговорчиков. Я только что отсняла видео про мои новогодние подарки. Конечно, простите, это видео без монтажа. Было, не знаю, Ребята, я бы хотела с вами опять же поговорить о тех видео, которые я бы собираюсь снять. Я вам обещала плачу. Что... Сейчас я вам скажу, в течение какого времени оно будет. В течение этого года точно йога челлендж будет. я дала уже я уже третью конфету даю Марсику. Ведь у меня еще там много этих невкусных конфет. Я не, я не люблю некоторые конфеты, как э, ромашка, ласточка. Мне такие не нравятся. Не знаю. А как вам? Напишите в комментариях, какие вам конфеты нравятся, какие не нравятся. Лучше напишите, напишите, которые не нравятся. Потому что, типа, не нравится, да, меньше. Кому-то вообще конфеты не нравятся, не знаю, мне нравится, мне не нравится сладкие конфеты. Что это мы с вами о конфетах уже видео разговариваем? Ну, давайте продолжим о видео разговаривать. Uh, да, я не знаю, ну, Челленджи, может быть очень много выходить на моем канале. Как я поняла, вам нравятся вызовы принятые. Когда я сняла вызов принять пью целую бутылку, всем он понравился, и просмотров там больше всего, больше всего, чем на других каких-то видео. Да. И я как поняла, вам нравятся вызовы или челленджи, что-то такое. И поэтому я думаю, вот я сняла уже, э, как сказать, челлендж на себя с закрытыми глазами. Конечно, это челлендж немного скучноватый, можно сказать, но я думаю, пусть остается на моем канале. А... Ой, что я сделала? А потом... Я сниму йога челлендж, я сниму челлендж в, в одежде по помыться там помыться в одежде, вообще в воду залезть в одежде и нырнуть. Вообще, ребята, пишите под этим видео комментарии, что мне надо выполнить вообще. какие вызовы приняты вообще и из этих вызовов принято я буду выбирать пять или пять или десять вызовов принят, я не знаю смотря какой продолжительность будет да я буду выбирать и ну не такие жестокие но жестокие если они будут ну вообще пишите под этим видео э, идеи для вызова принта и я сниму его обязательно Обязательно, я вам обещаю. Обещаю, да. И да, пишите, я жду. Ну да, жду. Э, да, нажмите на паузу. Ну, а кто уже написал мне комментарии, продолжим. Вообще, я только начала свой канал, да, и поэтому у меня видео, они такие веселые, и такие там, не знаю, более достаточно крутые. Но вы подождите, у всех какие-то они скучноватые были сначала, но потом все развиваются, и, конечно, выходит довольно хорошие видео и всем они нравятся как вызовы принятые челленджи да и это обязательно будут разные челленджи вызовы принятые много чего другого да кстати еще я хочу снять видео батл да батл танцем если вы хотите тоже такое видео то ставьте лайки под этим видео и я посмотрю сколько человек то хочет если много человек, довольно много будет человек, много лайков наберется за неделю, за две, и я тогда батл сниму. А батл снимать, с кем я буду, решать вам. Да. Либо с подругой, либо с сестрой. Не знаю, с сестрой, наверное, я сестру сниму. Поэтому человеку мне надо, я сама сниму все. А, а когда я сниму, все зависит от вас. Так что вот. О, эта рубрика разговорчики уже заканчивается. И поэтому пора говорить всем. Пока-пока. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Всем пока. До новых встреч. Пока-пока.